Удивительную зеленую страну населяют удивительные жители. У некоторых перья, шерсть и чешуя. У вас есть все для путешествия в эту страну. Ноги, чтобы идти, уши, чтобы слышать, глаза, чтобы видеть, и сердце, чтобы все понять. Где же эта страна, спросите вы? Она не за морями, не за горами, а рядом с нами. Путешествуя сегодня по этой замечательной стране природы и мы, вы узнаете еще одну интересную и познавательную историю. Итак, сегодня на уроке вы познакомитесь с произведением Виктора Петровича Астафьева «Стрижонок Скрип». Как вы думаете, какая основная мысль этого рассказа? Основная мысль произведения в том, что этот рассказ учит труду и самостоятельности. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь. Падали одна за другой капли. И стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц, а самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он что было духу закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Как вы можете озаглавить первую часть рассказа? Первую часть можно озаглавить «Рождение стрижат». Какая погода была, когда стрижонок Скрип родился? Когда стрижонок Скрип родился, где-то шел дождь. Какими рождаются стрижата? Стрижата рождаются голенькие.
Найдите в тексте отрывок. Чего испугались стрижата? Они испугались, потому что рядом не было мамы. Куда полетела их мама? Она полетела за первой каплей воды для первого стрижонка. За что мама-стрижиха ударила Скрипа клювом по голове? За то, что он хотел отобрать каплю воды, предназначенную для другого стрижонка. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И были у них папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой. Схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли. Приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Как по-другому зовут стрижей? Почему? Правильно, ласточки-береговушки, так как живут в норках глиняного берега. Как писатель наложил свою биографию на произведение «Стрижонок Скрип»? В чем видите сходство? Папа не воспитывал детей. Мама одна поднимала птенцов. Как вы можете озаглавить вторую часть текста? Вторую часть можно озаглавить «Жизнь стрижиной семьи». Давайте посмотрим, как дальше будут разворачиваться события в рассказе. Стрижонок Скрип подрос. У него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы-стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип. И чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно! Но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз-раз его клювом по голове, сказала сердито: «Скрип-скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха. Очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на ветке березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться стал об этом. Ему делалось жутко, когда там, за норкой, раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «тиу», мчалась из норки.
и все стрижи с криком «Тиу!» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Какие враги есть у стрижей? Правильно, у стрижей много врагов. Сокол, ворона, гадюка. Найдите отрывок в тексте и прочитайте его. Когда стрижонок впервые захотел вылезти из норки? Получилось ли у него? Правильно, когда у него появились перья. Как вы можете озаглавить третью часть рассказа? Согласен ли ты с тем, что стрижиха была хорошей матерью? Найди в тексте подтверждение и прочитай. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом-разбойником Соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, Белое брюшко, дал отбой, крикнув победоносное «Тиу!». Но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Скрип был с братьями и сестренками без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак Белое брюшко. Пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак Белое брюшко. Как погибла мама-стрижиха? Правильно, мама-стрижиха погибла в схватке с соколом. Кто помог стрижатам в первые минуты и дни сиротства? Найдите отрывок в тексте и прочитайте. Как можно озаглавить четвертую часть? Четвертую часть можно озаглавить «Случилась беда». Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку, как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак Белое брюшко. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, потащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Но что было делать Скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые и молодые, все-все, и погнали его от норки всей стаей навстречу ветру,
навстречу ослепительному солнцу. «Скрип-скрип!» — испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. «Скрип-скрип! А если я упаду?» — с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам, один, летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру: «Скрип!» И закружился над рекой, над лесом. Даже в облако один раз залетел. Но там ему не понравилось. Темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водой, чуть не касаясь ее брюшком. Как Скрип научился летать? Кто его научил? Правильно, вожак Белое Брюшко вытолкнул стрижонка, схватив его за шиворот. Почему стрижонок не упал в воду при первом полете? Правильно, потому что другие стрижи не давали ему упасть, гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Как вы озаглавите 5-ю часть рассказа? 5-ю часть рассказа можно озаглавить «Учится летать». Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды. Ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился. Он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог, ведь снаружи никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку — не пускают, в другую — не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно, в норке лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвращаясь к яру, и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал Скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще не глубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к Стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки, хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул: «Тиу!». Все стрижи высыпали из норок, глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа, но пожалели, молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки. Засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы-мальчишки! И вообще, совесть надо иметь!» Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта, сделался стремительным, сильным.
Но вот от чего-то сделались беспокойными стрижи. Почему Скрип не смог попасть домой после своего первого полета? Правильно, все норки были для него одинаковыми. Что случилось, когда Скрип впервые выскреб свою норку? Правильно, мальчишки вынули из норки Скрипа, но потом отпустили. Во второй раз мальчишкам удалось вытащить стрижа из норки. Правильно. Нет, Скрип постарался вырыть глубокую норку, и мальчишки не могли его достать. Как можно озаглавить шестую часть? Шестую часть можно озаглавить «Пора в дорогу». Они почти не находились в норках, а все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к другому. А потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего. И в конце августа на рассвете вдруг услышал призывный голос вожака «Белое брюшко». «Тию!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит. Все небо клубится, тучи стрижей летят к горизонту. «Тию!» — звал вожак. И стайка Скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой загорающуюся в небе зарю. «Скрип, Скрип!» Тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» — крикнул и стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» — кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собой лето. Прилетают они в одну ночь и приносят с собой лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето. Как стрижи прощались с летом? Найдите в тексте отрывок и прочитайте. Ребята, как вы поняли на примере жизни птиц, для чего нужна дружба? Чтобы учиться друг у друга чему-то, для хорошего настроения. Как вы думаете, чему учит рассказ Виктора Петровича Астафьева? Правильно, рассказ учит самостоятельности и труду. А еще рассказ «Стрижонок Скрип» учит нас бережно относиться к природе родного края. Не разорять птичьих гнезд, не стрелять птиц из рогатки.